Это хорошо шваркнул. Это только бамсы и готов. Ну, малинку сожрал, гад. Так, попробуем на безмотылку. Да ни хрена тут нету. Ёж. Ершище. Ну что, ребята, переехали на новое место. Там не ловится, даже чебак не ловится. Окушок один, ёршик попался, и все. Так, будем здесь тогда на малом тоболе пробовать. Здесь и останемся в ночь. Вот. Так что так, как-то так. Так, что у нас тут? Пройдемся, посмотрим. Понеслась, что ли? Есть. О, есть. Есть. Первый есть. Он подвис. Подвис. Не ударом, а подвис просто. Бум! Чувствую, я поднимать, он тяжело. На этот самый. А я не... Да, в рот. Не-не, в рот, в рот. Иди сюда. Первый раз не вытащил его. На второй раз взял он все-таки. Да, Иван Иванович. Ну, 2 налимчиков взял. Под кило где-то так. Не, щуки нету. А тут мужики говорят, что что-то вчера с 9 до 10 клев был хороший. Ну, до 10 пробуду, потом поеду.
Ну. Да на улице тепло, что она? Прогуляется, наверное. Ну. А, спасибо. Пойду посмотрю. Ну что, пойдем в жерлицу смотреть. Что там? Что там? Крайняя? Ну если крайняя, то значит с этим. Так, не это. А это с Ершовым у нас. А, нету ни хрена. Сука. Где? А? Пойдем, флажок сработал. Ни санси нора рока йока. А, нихуя. Чубак большой. В рот не лезет, сука, ему. Флажок, это самый чубак большой, видать. Для большой рыбы. А там мелочь, видать. А? Да? Ну, пойдем смотреть флаг. Российский или какой? Оранжевый. Оранжевая революция. А, там опять, блядь, чубак большой стоит. А, размотки нету нихуя. А, нихуя. Не хочет он его сожрать никак. Бьет, а толку нету. Ой. А где у меня кофеюк? Кофеюк, кофеюк.
ты. Вот такая большая, что ли? Либо мелкий такой. Это большой очень. Ну, извини, братан. Доля у тебя такая. Поймали что-нибудь хоть? А? Поймали хоть что-нибудь? 3 штуки? Давно тут? Ой, я так-то с 8 часов гоняю. Ну, здесь я где-то с часу, пока жерлица растаял. Потом с балансиром там походил. И все это. И первый вытащил без 10-4. И все. Грамм 800. Мелкий. Ну как, более-менее. Ребята вон сегодня там по 300 грамм вытаскивали. Выбили его, наверное, здесь. Не, А что он не берет? ну не хочет сегодня. Вчера он дед, который здесь стоял-то, он сколько, 16. Позавчера у меня этот самый товарищ приезжал, он с женой 8 штук они взяли. 1,5-2 килограмма таких, хороших, крупных. Не хочет сегодня просто. Не всем везет же. Есть, ребята, есть. Идет. Есть. Ой, какой красавчик-то. Вот такой вот. Хавальник, конечно, у него. Будь здоров. Эй, тихо. Ну. Есть. А, сошел, скотина. Поклевочка. Иди сюда. Иди. А есть. Есть еще. Ну этот вообще леопардов.
Этот вообще леопард. Сегодня они что-то грамм 800, не более. Что еще может побудет? Пока ловится тут. Да ты, блядь. Пять штук у нас сегодня. Вот такой улов сегодня у нас. 5 штук. Ну, нормально. Тем более я давно не ездил в общей сложности. Это в этом году зимний первый раз. Как бы нормально. Ну все. Так что на сегодня рыбалка закончена. Ставим лайки и подписываемся на канал. Все, всем пока. Всем спасибо за просмотр. Так, ребята, что-то тут сидит. Прикиньте. Вот это да. А жерлица вообще не сработала. Нормально. Ну чё, у нас 6-й. Так. Пасть откроешь? Так, где у меня щипчики? Так, ну-ка. А, жабры у него пошли. Так, подожди, ты мне сейчас тут начнешь крутить, вертеть. Вот так вот. Теперь точно крутить не будешь. Ну все, 6-й есть у нас. Так, щипчики на место. Может еще что-нибудь будет.